Когда в доме что-то стучит, звенит, это полтергейст называется. Полтергейст возникает только тогда, когда биополе этого дома или комнаты трижды развернуто. Это резко понижает вибрации. Вибрации становятся такими, как в астральном мире. То есть тут же туда проникают астральные сущности. Если их несколько, то у человека тревога, страх, дискомфорт, постукивание, погрюкивание. Если их много, начинается полтергейст. Вызывает батюшку. Батюшка почитает молитвы. Они перепугаются и удерут. Батюшка ушел, они опять вернутся. Потому что энергетика-то прежняя осталась. То есть надо найти причину, которая произвела разворот биополя этого дома или квартиры, убрать ее. Будет нормальная энергетика, все эти сущности мгновенно сами выскочат. Без всяких молитв, без обхода со свечкой.